один из последних октябрьских дней, когда светило солнце и когда оно уже шло к закату, я быстро собрался и уехал в лес недалеко, километров 2 от города. Лучи солнца заглядывали в лес. Они притягивали, они играли со мной и каждый раз говорили: «Мы здесь, мы здесь, мы здесь». И я шел навстречу к этим лучам, и мне хотелось их поймать, общаться с ними. И я в погоне за ними ловил их, наслаждался теплом, радостью. И потом они снова убегали от меня, и я снова шел по лесу и старался увидеть, соприкоснуться с последними лучиками солнца. Да, солнце вдруг напомнило мне, что это есть большой костер космический, и он также греет и светит. Лес был наполнен своей тишиной. Чем дальше от города уезжаешь, тем вдруг ты понимаешь, что попадаешь в тишину. Но если ты прислушаешься, ты поймешь, здесь происходит другая жизнь. И то, что ты называешь тишиной, на самом деле здесь полно движения и жизни. Только надо прислушаться, уйти от этого грохота города. Чем больше солнце садилось к закату, тем меньше света и тепла попадало в лес, и царство прохлады и холода заполняло окружающий мир леса. И я решил разжечь костер. Да-да, тот самый костер, солнечный, горящий, светящийся, только здесь, маленький-маленький на земле, и заглянуть в него вглубь, и услышать, как он греет, и о чем он может мне рассказать, этот костер. Языки пламени быстро схватились за ветки, за сухую листву, за колючки сосновые и затанцевали радостно и игриво свой танец пламени. Ай, та-да-ди-до, та-да-та-да-там, там-там, та-да-да-ди-до-до-до-дин-да, тай-да-да-да-да-да-да-да-да-тай, та-да-да-да-да-там, там-там, та-та-та-та-та-там, пам-пам, туба-ди-би-дуба-да-ба-да-ба-дум, па-пам-туби-дум, па-да-ду, та-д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 а, та-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да-дам-дам-дам.
такой теплый, и дымочек вьется, вьется, а костер горит теплый-теплый. Нынче летом ураганный порывистый ветер налетел разом и повалил много-много крепких, хороших стволов сосен, которые валялись вокруг меня, перегородив тропку. Лучи солнца попадают на ствол сосны, и я вижу в этом костер горящий. Да-да-да, это костер горит. Конец октября. Еще достаточно тепла, влаги. Доживает свой срок последняя листва, последняя трава. Земля остывает все больше и больше, а на смену уже стучится ноябрь. И я вижу, как эти поляны, деревья однажды занесет снегом, белым-белым снегом. А сейчас солнечные лучи греют и наполняют нас радостью, переживанием ушедшего лета. Да, лето ушло. Бабье лето тоже уже ушло, и последние всполохи солнца греют и радуют наше сердце.
Вот и все. Я возвращаюсь в мир города, полный переживаниями октябрьского этого вечера.